Всем привет, ребята, с вами Серый Котик. Мы продолжаем играть в Skyrim. Я побила бандитов. Хватит стоять на одном месте, пошли. И на одном из моих любимых мест вялая я такая, потому что не могу больше, я устала. Чему даже не знаю, от чего. Тихо. Здесь вроде злодей. не достаю. Она убежала. Мы и нам надо ее добить. Ладно, ребят, ради вас я буду бодрый более. Оп, все. Так. Такая миленькая. Так, сейчас мы идем через печерку пройдем. Меня так больше устраивает. Я знаю, там опаснее, но ладно. Сзади никого нету. Погнали! Фонически погром не самый реалистичный. Вы там иногда сами слова придумываете. Что типа я говорю? Так, какую какое оружие больше удар берет? Это у нас берет. На, на, на. Какой у меня в руках? Сколько берет? 10 Это отлично. Это побольше. Это я сама за нет, это я, видимо, брони перебрала. А, да, перебрала. Да, вот я бегу. Давайте еще повыкидываем. Тут много чего не нужно, если честно. Где бронька, которая у всех? ладно. Так. Вот все, мы пробежали, бла-бла-бла. Я немножко не поняла суть. Я вышла с той стороны, с которой зашла. Так, где наше одно знаменитое зелье, которое повышает нам бег? А вот и мы нашли деревню. Ах, наконец-то. Ривервуд. Тут природа так и дышит, если честно. Так, нам надо с ней поговорить, да? Ralph said, You can't, can't help me. His friends, he proves you can help. A, a, a dragon atten, a, attacked Helgen and bestowed it Ralph and I, expert -togged. I was a dragon Ралов, will tell you the same thing. Типа Ралов меня привел сюда, дракон спас. Она сейчас дадит нам ключи, но я с вами прощаюсь. Я думаю, продолжим мы в следующий раз. Так что с вами был серый котик. Всем удачи. Всем пока. Бау. Так. Пока мы закончились видео, можно побегать, повеселиться. Привет. Так, мне ключики, значит, дали от, от того домика. Блин. О, привет, привет. Ой, ну, простите, простите.